Ебать, Тулюсю, блядь. Все, Максим. У нас даже... На машине поедешь? Нет, без машины. О, смотри, оторвал бампер. Прям при мне. Сука, блядь, нахуй! Ублюдок, блядь! Пидорас, блядь! Спокойно. Да. Все? А он кто, горячий, да? Я не знаю, что я задала. С вами Фёдор и большой ремонт. У нас в студии адекватная женщина, Татьяна Ивановна. Глаза, талия, ну и все остальное. Ты не строй его. Нарезать, дурак. Так а ты по рейсам тоже часто ездишь? Я же потихоньку, он находится. Ну никак не надо. Наш совсем недавно ехал. Ремонтом толком не Куда он? Козел. Вот так вот, блядь.
сзади. Кто? На одном месте, чтобы сидеть, мне полдня надо было выгрузить ее.